Протесты в Грузии, США критикуют Киев за удары по российским НПЗ, оккупанты захватывают новые населенные пункты. В эфире «Нехта» самые важные и интересные новости к этому часу. У Киева есть новый план контрнаступления, но нет оружия. Зеленский рассказал о планах Киева и переговорах с Москвой. Конечно, некоторые люди будут счастливы. Мир скажет: да, нам удалось заморозить конфликт. Российские миллиардеры, вхожие в Кремль, не виноваты. Европейский суд внезапно снял санкции с путинских друзей Фридмана и Авена. Всю семью за решетку. В США впервые посадили родителей школьного стрелка, убившего 4 людей. Они сами подарили ему пистолет и не раскаялись. Мы были хорошими родителями. Мы были среднестатистической семьей. Всем привет, друзья! Для того, чтобы правда доходила до еще большего количества людей, крайне важна активность и интерес каждого из вас. Лайки, комментарии, подписки и репосты помогают нашим видео оставаться в тренде, а вы и сотни тысяч других пользователей всегда в курсе актуальных и важных событий. Именно о них сейчас и расскажем. Российские оккупанты продвинулись в Донецкой области. Deep State сообщает, что завершена тяжелая и длительная оборона Первомайского. Сейчас же это село оккупировали кремлевские войска. На многих других участках фронта ситуация непростая, но контролируемая. Опять же, по данным Deep State, в Запорожской области сейчас идут бои в районе Работино. Там россияне малыми группами проникают в село и пробуют закрепляться. Эту информацию в эфире одного из украинских телеканалов подтвердил и депутат Запорожского облсовета. Он рассказал, как действуют оккупанты на этом направлении. Закопуються, фіксуються, потім історія продовжується. Можливо, вдало, можливо, не вдало. На наступний день, через тиждень знову зайняли наступні 100 метрів, 200 метрів, там наступну посадку тощо. І так, крок за кроком по 100 метрів вже, в принципе, зашли в работу. В то же время в украинском генштабе эту информацию не подтверждали. Появилось лишь сообщение от бригады, которая обороняет Работино. Там говорят, что происходят регулярные столкновения с ДРГ оккупантов, но населенный пункт противник не контролирует. Конечно же, для них очень болезненное это вопрос Работинского выступа. Именно возвращение контроля над Работино и выравнивание линии боестолкновений там для них видится такой перспективой очень важной для последующего формирования уже наступления на Орехов, либо же концентрации, например, на Гуляй-Поле. Такие могут быть варианты. Но все то, о чем я сейчас говорю, в случае даже успеха российских оккупационных войск, это не является фактором прорыва фронта. У Киева есть план нового контрнаступления, но для его реализации необходимо оружие. Об этом говорил Владимир Зеленский в интервью немецким журналистам. По его словам, сейчас ВСУ необходимы дальнобойные ракеты, но в приоритете ПВО для того, чтобы прикрыть города от атак оккупантов. Зеленский не исключает большого наступления россиян на Харьков, так как этот город имеет большое символическое значение для российского диктатора. Однако украинские силы обороны готовы помешать планам Кремля. Зеленский задает вопрос, почему западные партнеры до сих пор не могут передать оружие, которое у них есть, в том числе и ракеты «Таурус». Кроме того, украинский президент также считает, что Киев смог добиться хороших результатов в производстве дронов, однако они не являются панацеей и альтернативой другому вооружению. И в очередной раз Зеленский говорит, что переговоров с Россией не будет, иначе это будет временная заморозка, которой воспользуется Москва. Конечно, некоторые люди будут счастливы. Мир скажет: да, нам удалось заморозить конфликт. Ракеты не летают. Это все будет длиться только до тех пор, пока Россия просто не увеличит производство и запасы военной техники, ракет, БПЛА, и не проанализирует все ошибки, которые она совершила в начале. Это будет просто перерыв, очень похожий на тот, когда смотришь фильм. Но это не фильм, это реальность. Это перерыв, но это перерыв для Путина. Кроме того, Зеленский назвал идеи Трампа по завершению войны, а это просто отказ от Донбасса и Крыма, примитивными. И опять же, Зеленский напомнил, что Трампа ждут в Украине и приглашали его публично уже не раз.
США передали Украине не патриоты и дальнобойное оружие, а автоматы и патроны. Речь идет об оружии, которое Иран направлял хуситам. «Голос Америки» со ссылкой на заявление Центрального командования США сообщает, что Киев получил более 5000 автоматов Калашникова, пулеметы, снайперские винтовки и более полумиллиона патронов к автоматам. В целом же объема хватит для оснащения одной бригады. Кроме того, в США раскритиковали Киев за атаки по российским НПЗ. Якобы это может повлиять на глобальные энергорынки. При этом глава Пентагона уверен, что если Путин победит в Украине, то не поздоровится США. Путин делает ставку на то, что Соединенные Штаты не выдержат, бросят наших друзей и оставят Украину в смертельной опасности. Если Кремль одержит победу в Украине, это подбодрит агрессоров по всему миру. США будут в гораздо меньшей безопасности, если Путин добьется своего. И президент Байден предупредил, что Путин не остановится на Украине, если Америка уйдет. Мы поставим весь свободный мир под угрозу. Мы знаем, что Китай и другие страны наблюдают и учатся на том, что делает Путин и как мы на это реагируем. Акционеры Альфа-Групп Михаил Фридман и Петр Авен уже не подсанкционные. Суд Евросоюза отменил персональные ограничения. Санкции были введены против Фридмана и Авена еще в 2022 году, после начала российского вторжения. Основанием стала близость к Путину и вероятная поддержка, в том числе и финансовая, войны против Украины. Тогда миллиардеры жаловались, что лишились прежнего комфорта и не знают, как выжить, если не смогут нанять уборщицу или водителя. Оба заявляли, что не причастны к действиям Кремля, а с Путиным они просто встречались как с президентом. Европейский суд теперь посчитал, что Фридман и Авен могут вернуться к своей прежней комфортной жизни. В решении говорится следующее. Выдвинутые основания не доказывают, что они поддержали действия или политику, которые подрывают или угрожают территориальной целостности, суверенитету или независимости Украины, или что они предоставили материальную или финансовую поддержку российским лицам, ответственным за аннексию Крыма или дестабилизацию Украины, или что они получали выгоду от этих лиц. 15 апреля парламент Грузии будет рассматривать так называемый законопроект об иноагентах. Это фактически аналог российского закона о тех же иноагентах. И в прошлом году он стал причиной массовых протестов на улицах Тбилиси, критики Запада и, как итог, был отозван. Президент Грузии Зурабишвили вновь заявила, что наложит вето на этот закон и назвала его саботажем европейского будущего страны. В правящей партии «Грузинская мечта» говорят, что этот закон им нужен якобы, чтобы сделать прозрачным финансирование неправительственного сектора. В РФ тем временем очень довольны такими действиями этой партии. Голосов у пророссийской партии достаточно, у пророссийской партии Бедзины Иванишвили в парламенте достаточно. И все зависит от того, насколько общество будет консолидировано, насколько общество будет едино. И вчера мы это единство и консолидацию увидели на центральном проспекте города Тбилиси. Ведь всем понятно уже, что это прорусский закон, это русский закон, который принят был в свое время в России, сейчас он принят, допустим, в Киргизстане. Этот законопроект преследует 3 цели. Первая – это сорвать евроинтеграцию Грузии в Евросоюз. Вторая задача – это подготовить фундамент юридической базы для преследования инакомыслия. И третье – они пытаются сейчас перед выборами максимально радикализировать молодежь. А вчера, допустим, если вы обратили внимание на кадры, на Руставели стояли тысячи молодых людей. Они пытаются, Бедзина Иванишвили партия пытается максимально радикализировать молодежь, чтобы опять начать кричать по поводу того, что в Грузии дестабилизация, пугать людей войной и так далее. Супруга белорусского правозащитника, лауреата Нобелевской премии мира Олеся Беляцкого призвала ООН действовать активнее, чтобы помочь политзаключенным Беларуси. Уже 1000 дней руководитель правозащитного центра «Весна» находится за решеткой. Он помещен в одиночную камеру. Режим Лукашенко приговорил его к 10 годам лишения свободы по сфабрикованным делам. Состояние здоровья 61-летнего Беляцкого ухудшается, говорит его супруга Наталья Пинчук.
Кроме того, она рассказала, что в колонии ужесточен контроль над тем, кто и что пишет Беляцкому. Самому же правозащитнику разрешают отправлять лишь открытки. От людей, которые вышли из этой тюрьмы, я узнала, что состояние Олеся продолжает ухудшаться и что он не получает некоторые необходимые ему лекарства. Колония в Горках имеет ужасную репутацию, и правозащитники знают, что она является конвейером для пыток над политзаключенными. Суд в США впервые вынес приговор родителям подростка, который устроил стрельбу в школе. Дженнифер и Джеймс Крамбли получили 10 и 15 лет тюрьмы за непреднамеренное убийство. Подросток же отправлен за решетку на пожизненное без права обжаловать срок. Интересно, что родители сами купили и подарили сыну Итану полуавтоматический пистолет, из которого он потом и стрелял. Судья заявила, что родители не особо старались остановить сына, хотя тревожные звоночки были. А главный обвинитель считает, что отец с матерью хоть и сожалели, что их сын расстрелял 4 и ранил 7 людей, однако не раскаялись. Обвинение пыталось сделать из нас родителей, которых общество будет считать настолько ужасными, что у нас может родиться и вырасти только школьный или же серийный убийца. Мы были хорошими родителями. Мы были среднестатистической семьей. Мы не были идеальными, но мы очень любили нашего сына и друг друга. Мы стремились к тому, чтобы у нашего сына была самая лучшая жизнь, которую мы могли ему дать. Чтобы он рос с теми традициями и опытом, которые были у нас. Чтобы он стал самым лучшим человеком, каким только мог быть. Я знаю, что мы сделали все возможное. Любовь к нашему сыну сейчас смешана с сожалением о том, что я не смогла предугадать то, что произойдет. На этом пока все. Если вам нравится наша работа, вы можете поддержать ее кнопкой «Спасибо» под роликом или стать постоянным спонсором нашего канала. А мы с командой продолжаем следить за самыми важными новостями. Оперативную информацию от Нехта ищите, как всегда, в телеграм-каналах или на платформе X. Спасибо вам за доверие и то, что остаетесь с нами. До новых встреч и хороших вам новостей.